Итак, сейчас я покажу, как сделать камин и ракету в нашем Майнкрафте. Заходим в Майнкрафт. У меня, видите, чит. Заходим в любой из миров. Так, сейчас ночь. Ну, вот так сделаем. Так, давайте. Значит, так. Это делаю как сейчас это делается камин. Липкий поршень, повторитель, две кнопки, так, раздатчик, так, красная пыль. Потом нужен такой блок, который не горит, это как кирпичи, раз это камин. И адский камень, который как раз горит. Еще нам нужно будет 10 таков огненных шаров. Сейчас. Возьмем 10 таков. Так. И последний, вот. Так. Сейчас. Просто для облегчения так делается. Итак, тут заполняем редстоуном. Сюда ставим один липкий поршень, на него адский камень. Сюда раздатчик и заполняем его огненными шарами. Один лишний. Один лишний, так. Сюда повторитель. Именно вот в таком расположении. И вот сюда вот не забудьте. Именно вот сюда блок. Если вы не поставите этот блок, то ничего не будет происходить. Так, ну, иди отсюда, баран. Можно еще вот так вот делать. Ладно, пофигу. Вот сюда, вот именно вот сюда еще один нужен блок. И еще кнопки. Вот сюда ставим одну кнопку. Это зажигательная. Сюда это чтобы выключить. Нажимаем сюда. Видите? От раздатчика идет сюда огненный шар. И получается огонь. Горит этот адский камень, так как он не сгорает, он остается гореть. Нажимаем сюда, срабатывает вот как раз наш липкий поршень. В домах лучше делать либо кирпичные дома, или каменные, но никак не деревянные, там они очень сломаются. Первое делайте камин, а там уже дальше как хотите. Главное, чтобы не горелось, а то загорится. Или возле камина обделать, только кирпичом или камнем. Так, теперь сделаем ракету. Для ракеты нам очень мало всего понадобится. Это редстоун, красная пыль, кнопка и динамит. Еще ветроводы. Копаем вот крестом. Идем вот так вот. Так и так. Именно посередине, только посередине ставим воду. И по бокам заполняем динамитами. Еще нам нужен камень будет. Ну или другой блок. Я предпочитаю камень. Потом от камня начинаем идти вот так вот ко всем динамитам. Так и так. Потом сюда кнопку и нажимаем. 20 блоков или 15 я вам гарантирую, что пролетит. Я гарантирую. Бах, все. Все, ракета сделана. То, что я обещал вам показать.